Привет, дорогие друзья! Хочу вам показать, как установить Monoic, э, э, Monoic SQ Black э, Icon pack. Э, Заходим э, в Google Play Play Market. Ну, при началом вы любите лайк данного видеоролика. Заслушивайте лайк. Или как это называется icon pack? Вы напишите просто Monoic icon Pack Monoic I I I SQ называется Black Icon Pack. Мы сейчас будем открывать MonoE. Или как называется. Ну давайте я покажу И какой надо лаунчер? Но надо установить лаунчер. Называется этот лаунчер э, Q Isk launcher for, for Android 15. Мы уже его тоже установили. Так, заходим на рабочий в э, этот лаунчер. У launcher. На этот лаунчер. Все, все мы смотрим. Так, называем Агаре и видим, что надо пропускать все и остальное. И давайте мы ла... или как нажимаем, мы лаунчер запустили, но перед началом мы влепите лайк. Заходим в наш QX setting. Setting надо знать, чтобы настройки систем какие-то не, не эти, а это уже рабочие лаунчера. Дорогие друзья, QX setting мы видим настройки лаунчер setting. Э, Лаунчер Prime. Видим, что надо рабочий стол на по умолчанию сделать. Мы влепите лайк. Лайк тоже заслуживает данного ви э видеоролика. Заслуживает лайка. Вашей поддержки и так далее. Вы э -э влепите лайк. И так далее. же. Заходим в э Launcher. И так далее. же. Мы нажимаем и делаем... И так, что-то не хочет применяться. Ну давайте мы по умолчанию сделаем. Наш ну сделан. Ну да ладно, мы... А вы, дорогие друзья, лепите лайк. Так, дектор, и смотрим. Крис, ээээ... Грит, слизе. И, Нажимаем 4 4 Дектор, тотально на... Давайте мы сделаем бар колор. Бар колор я бы хотел делать з. Желтый. Желтый цвет тоже не будет плохо. Dector text color auto fit надо import, import over re balitu или как надо 20% и так далее. Fold style. в style делаем fault to, to style kresl. Склад, R склад как называется? Склад ар, фолд, поравлю. Гирд, делаем äh, 3x3. 3x, ну давайте мы сделаем, äh, как убрать? Давайте мы 2, x 2 x4, 4x4. И давайте это фолдер, background call, надо иметь про версию. Про, версию. И локс дектор это, это тоже то надо иметь, Валкайпер, Скроллинг, и так далее. Драувер, давайте драувер, мы драувер в этиках делаем, айкон э, это тоже надо, надо, 100% надо делать. 100% надо. И надо, то есть, или, или просто можете отключить, или отключить колор. Color, мы так просто делайте, мы посмотрим, как так будет, то неплохо. Это просто название этих икон пока. но я белый цвет. Shadow, это тоже надо. Shadow, это что-то делать такое, но надо отключать. Не на... Screen, single line. Single line. И... Enable on CD, Тоже нам надо делать. Драувер док драу-ин док show up и так давайте сделаем dog, дорогие друзья, favorit app show-out need, memory card need, battle card, ne nado store и neo card, non. А то это не надо, функцию сли. бар или как называется функция. тему А то тоже нам надо эту э, функцию, ну и так далее. Выбрать по умолчанию и так далее. Нам надо icon pack, icon pack color, цвет менять. Надо желтый, но ну, мы э, белый. Оставим и так далее. Да, дорогие друзья, мы настройки делали, так in current Это тоже нам не надо, эта функция. Ну мы э, все пошли. Л да, -да мы, дорогие, ставьте лайк. Like. Ну и давайте же я вам покажу этот а -а icon ну, наш, ну, если не хотите, можете вы отключить данные, ну, посмотрим, что, если вы не знаете, можете дектор, э, если тут, э, что мы делали, можете отключить данные функции лог вот это можете оставить, ну, док. Док. я вам хотел показать драйвер, драйвер, можете, можете это отключить, если он нравится, ну и так далее, док, доки можете подключать и так далее, ну ладно, если вам понравится, мы ну, давайте, мы по умолчанию сделаем, как бы, так, что мы сделали, посмотрим, вы влепите лайк на данный, э, так, мы хотим э, виджет, э, виджет, нам надо виджет от Google, гугловский виджет, э, где мы сейчас сделали, Google, гугловский виджет э, где то Просто надо нам э, разместить, чтобы было интересно. Так, дорогие вы влепите лайк, дорогие друзья. Так, э, так что мы видим? Э, уже... Ну если вам все понравится, можете и э, это оставить. Дорогие друзья. Ладно, дорогие друзья. И давайте мы Icon Pack Эти применим. Так, дорогие друзья. Я вам хочу показать все подробно. И, дорогие друзья, так, Google, э, так, нам все загружается. И давайте мы зайдем у темы. Темы нам нужно тоже применить Icon Pack. Просто заходим в тему, давайте я вам покажу. Дорогие друзья, так темы заходим, давайте. Сюда Icon Pack, то, что мы сказали, Monique или как SQ Black. SQ Black вылепите лайк. И давайте мы еще обои применим, что по обоим. Наши обои, вот такие выглядят на рабочей. Давайте мы первые же обоину посмотрим. Для этого рабочего, так, установить как на локскрин. Давайте мы посмотрим. За этим, так, так загружается. Пить лайк. Так, видим, что так неплохо выглядит. Это вам тоже понравится. И так далее. С таким паком неплохо. Ох ты, тоже лайк заслуживает. Давайте Еще одні обои посмотрим. Так, велкайпер. Ис. Монок SQL. За компакт. Веври 5 лайк. Но я вам показываю следующие обои. Вторые обои. Обои. Вторые будут такие выглядеть. На работе Старі. Ух ты, тоже home screen. И давайте мы посмотрим. Mm. Видим так, что рабочий стол загружается. Так, видим, что то неплохо и так далее. На рабочем столе и так далее. А закон пакомить обои и так далее. Тоже красочные. Давайте мы следующие обои применим. Но ну, вы влепите лайк. И так далее. Ну и я вам сейчас еще на бой покажу. Так, Так, дорогие друзья, вы влепите лайк, ну и так далее. Следующий стиль обоев нас э, тоже понравится, такие вот тоже такие вот обои. Э, интересные, цветные и так далее. На рабочем столе будет тоже топовая кастомизация э, данных э, обоев и так далее. Вы влепите лайк, если хотите так, что-то э, не хочет применяться, но мы выбираем эти обои. Так, что я э, хочу сказать, что вы э, будете знать, что у нас рабочий стол э, загрузился и так далее. Тоже обои такие вот крашеные, какие-то цветы, зеленые какой-то желтый, что это такие вот обои. Так, дорогие друзья, заходим снова в обои. Давайте мы посмотрим четвертый обои. Четвертый обои такие будут выглядеть, Четвёртые обои. Неплохие кастомизации. И так далее. Четвертые обои вы тоже хотите знать, влепите лайк. Мы посмотрели с вами три, три обои. Так, дорогие друзья. Четвертый. Так, да, э, четвертые обои. Сдашует э, тоже лайка и просмотр. Дорогие друзья. Так, что э, по обоинах, то я бы сказал, что лайк улепите, ну что-то не хочет, оно идти применяться кастомизация home screen дорогие друзья видим так то неплохо на рабочей теленочка подождите дорогие друзья хотел подождите сказать вот так тоже будет кастомизация рабочего стола обои э, неплохие такие вот на рабочей столе и так далее давайте такие вот тоже обои неплохие и так далее дорогие друзья Давайте майн, давайте снова мы посмотрим четвертый обоин, или как, сколько мы здесь подменили. Три обоина, четвертый, давайте пятый обоин. Смотрим, но вы, э, как вы хотите, можете улепить данный Об, э, лайк, заслуживает. Три обоины, четвертый, пятый. Пятый обоин и так далее, дорогие друзья. Так, обои э, загружаются с iconpacum. Так, видим, что э, нас загрузили. Ух ты, это тоже интересно кастомизация и так далее дорогие друзья шестой бой, шестое 6 тоже зашуривает э, лайк и подписки на мой youtube э, канал так дорогие друзья э, стоит оно ну, что-то не хочет запускаться ну подождите дорогие друзья ну надо выйти ну э, давайте мы снова зайдем у темы наши, темы зашу и так далее вы С подписку на мой канал тоже ставьте. Ну я показываю следующие обоины. Четыре, пятый, шестые обои. обои на такая вот. Мы заходим сюда по а, фото. Так, обоины следующие... Такие вот обоины. Шестые. Шестые обоины. Э... На рабочем столе и так далее. Такие вот, э, э, так, грузится наш айконпакт с обоями и так далее. Тоже неплохие и так далее. Будете иметь. На рабочем столе. Давайте э, и следующие обои. Э, пи, э, седьмые или какие-то. Э, по, по, по у нас обои. Так, обои. Седьмые это обои. Или сколько? Четыре обои, пять, шесть седьмые обои, седьмые обои. Так, э, седьмые обои заслуживают лайка. Но вы улепите тоже. Э, э, ну так далее. И что и обои не... Но вы хотите, как знаете, вам тоже понравится кастомизация и так далее. Так, видим, что то плохой, синий цвет или какой-то голубой цвет, обоины и так далее. Кастомизация вам порадует и так далее. Теперь давайте еще э, по последние обои смотрим и надо ролик завершать. Но здесь тоже есть немало что обоин. Мы э, сейчас, вы влепите лайк, мы вам показываем следующие обоины. Обоины такие вот, Будет выглядеть на рабочем столе, так. 4 обоина, пять, семь, восемь обоина. Восьмая обоина такая вот. Ви в любите лайк. Лайк like тоже. Данный видеоролик. Стараюсь для вас. Новый, дорогие друзья. Так, подписку на мой YouTube канал и так далее. И, так, дорогие друзья. Видим, что нас загружается. Видим, ох ты, я тоже красный оранжевый, цвет, оранжевый забыл сказать. Оранже. Или как обои и понравится. И с иконкой паком. Вам понравилось тоже подойдем. Так, вы влепите лайк. И следующие обои. Сколько 8. 9 обои. 9 обоина по расчету. Э, э, Такие вот. Обой на 9. Дев Девятые, да. И 9 дев обоина. Девятая э, вы Вявляйте. Лайк. И так далее, дорогие друзья. Видим так, что рабочий стол, что она загружается, но вы подождем, дорогие друзья. Мы не спешим. Смотрим, ух ты, это тоже цветные обои с такими Это Как раз подойдет для вас, для дорогие друзья, подписку. Ставьте подписку, дорогие. пак Смотрим следующий. Не iconpack, а обоины. Обоины. Обои и так далее. Десятый обоин. Десятый, или сколько у нас по расчету. Десятый обоин. Но ну, мы посмотрели, сколько обоин применили. Десятый это убойный. Десятое обоина заслуживает лайк. И одиннадцатый обоина и так далее. Надо ролик завершать. Дорогие друзья. Так. Так, нас загружает, как всегда. Но вы влепите. Лайк. Вот так тоже неплохо будет кастомизация. И рабочего стола. И последние стиль обоины. И надо ролик завершать. Дорогие друзья. Так, 11 я обойна, заслуживает лайка, дорогие друзья. И так далее. Так, дорогие друзья. Вы влепите лайк. И следующий стиль обойны загружается. Так, дорогие друзья. 10 11 из обойна, или сколько, или, сколько обойна, так, дорогие друзья. И последняя обойна заслуживает Лайка like, тоже. Э, так, как компакт загружается э, с обоинами. Видим, что э, на какие-то обоины, такие вот интересные, красные, там зеленый с оранжевым, желтым. И голуби. ладно, дорогие друзья. Но если вам понравится это видео, поставьте лайк. Ну, если не хотите, можете свои обои. Не Можете тут здесь загрузить приложение, там можете загрузить обои. Не Просто если вам хотите, можете загрузить у обои. Не в этом лаунчере. Загрузить обои. Давайте мы загрузим э, такие вот обои color э, color red. Lip. Давайте мы эти загрузим обои и посмотрим. Так, можете в этому приложение загрузить Обои. Ну, вам понравится, стиль кастомизация и так далее. Дорогие друзья, ну вы поставьте лайк. Можете, если не нравится, можете такие его загрузить. Icon с ним понравится, дорогие друзья. Вы влепите лайк. Дорогие, на Марина Лайф можете применить. Так, Марина Лайф и смотрим. Э, э, м -м -м -м. Смотрим. Э, так, э, как-то не будет плохо. кастомизации и следующий. Че обои можете загрузить, то ли вам понравится. И мы здесь применили, тоже скачали. Здесь обоины, мы сейчас три обоины. Давайте мы эти скачаем в приложении и посмотрим, что в кастомизации. Пудинг, давайте мы посмотрим, что по пудингу и так далее. Дорогие друзья, айпл. Пудинг, так, третий обоины я вам показываю, пудинг будет неплохо выглядеть. Пудинг. Так, пудинг, ну я четвертый стиль обоины, надо уже завершать. Металлик вам понравится, вы Можете загрузить что-то другое, давайте мы э, металлик загрузим. Так, металлик. Металлики, давайте. Э, металлик, так. Металлик, но если вам понравится, можете и другие загрузить. Э, Тем. Можете Так, э, можете минимализм загрузить. Давайте э, лавес называется Или как? Так, лавес загрузим. Давайте мы применим Color Grad Lip. Давайте Color Grad. Color Grad Lip. Давайте мы применим и так далее. Вот такие тоже. Убои так будет выглядеть на рабочем столе, дорогие друзья. Темы и так далее. Зубаемы. И так далее, дорогие друзья. Ладно, дорогие друзья. Вам так показал кастомизацию и так далее. Лучший стиль кастомизации и... Да ну подожди. Если хотите, можете кастомизировать. Давайте мы Icon Pack свой... Э, э, моноик или SQ Black. Применим. И так далее. Дорогие друзья, ладно, дорогие друзья. Вот такая кастомизация вам точно понравится удивит. В 2005 году всем вы влепите лайк, но если не хотите, можете тут здесь кастомизировать. Night Apps можете здесь кастомизировать. Можете что хотите. Кастом... Можете, э, можете здесь кастомизировать. Можете драйвер сот, можете кастомизировать моут усы, фит. Можете здесь кастомизировать. Можете так сделать. Можете что хотите, можете драйвер стайл, можете тест вертикал, можете что хотите делать, можете норизонтал, вертикал, сети. Видите, здесь вы делаете, можете здесь попав, здесь, здесь что-то что сортировать, можете здесь и так далее. Дорогие, можете дарк, можете что хотите, лип и так далее. Драйвер, колор, можете булы, кастом, дарк и так далее. Все хотите на разный курс, можете кастомизировать, так далее. Конечно, кастомизация понравится и так, так далее, Всем до скорого и пока, дорогие друзья. лайк. Дорогие, знаете, видео разлушайте, лайка и так далее. Дорогие друзья, всем пока и до скорого. Пока-пока, чао, дорогие друзья. Увидимся на видео. Пока-пока, чао.